Іща цінність у житті, як є здоров'я в день приднині, можливість є до мети, тоді є радість, щастя, диво, краса у крапельці роси, тоді людина йде щасливо серед безмежної краси. Чарівність світу відчуває для неї хмурість, ясні дні. Вона всі труднощі долає, співає радісні пісні. Вона здорова, це чудово, бо їй нічого не болить. Вона добро творить, готова. І це прекрасно можна жити. Доброго дня, дорогі друзі, і шановні гості. Сьогодні цей прекрасний травневий день нас зібрала дуже важлива подія в житті ваштанчан. Саме в нашому місті сьогодні відкривається відділення гемодіалізу для того. Щоб забезпечити лікування хворих на наркову хронічну недостатність Баштанського, Казанківського, Новобузького та Снігурівського районів, з нагоди приємної події, що відбувається в нашому рідному місті Баштанка, до нас завітали почесні гості. Шановні присутні, запрошуємо до слова голову Миколаївської облдержадміністрації Вадима Івановича Мерікова. Дорогие друзья, жители Николаевской области, украинцы. Вы знаете, мне очень приятно присутствовать сегодня в Баштанском районе, проводить совещание с руководителями регионального значения о перспективе развития нашего региона. На самом деле, вот сегодня собрались, да, действительно, наверное, это событие. Но я не хотел бы, чтобы мы собирались по таким поводам. Это должен быть стандарт всех тех клиник, которые специализируются. Спасибо компании «Белка», которая пошла навстречу громаде Баштанского района и за свои средства оборудовала и привела в порядок центр гемодиализа. Мы с вами должны прежде всего думать о качественной услуге в медицине, в образовании. В административной услуге это от меня. Потому что сегодня, к большому сожалению, у нас все на низком уровне. Те реформы, о которых заявил президент Украины, кабинет министров, Верховная Рада, как бы нам ни было тяжело, мы должны вместе выполнять. Это зависит от депутатов местных советов, от мэров городов. Надеюсь, что мэр города Баштанки слышит громаду. А если не будет слышать, то и вы его не услышите. Часто говорят о децентрализации, я не хочу даже называть этих политиков как оппонентов, что ничего у вас не получится, ничего не выйдет, у вас не будет финансирования, закроют больницы, школы. Не верьте, читайте законы, нормативные акты, решения наших советов и администраций. Мы ничего не придумаем. Как 23 года всегда придумывали и рассказывали о том, что, наверное, когда-то будет рай. Но в то же время просто, просто создавали бюрократическую коррупционную надстройку. От поселковых, сельских депутатов сельского головы до высших чинов нашего государства чтобы это все поломать необходимо время и как бы ни было тяжело мы это будем делать будем ломать будем увеличивать бюджеты развития нашего, нашего региона районов, городов Сегодня мэр должен сказать какие итоги финансовые по первому кварталу и куда он распределит эти средства проблем у него очень много потому что за 23 года ограбили нашу страну я с большим уважением отношусь к медикам к учителям потому что я сын учителей и знаю, какая заработная плата и пенсия. Я не хочу, чтобы мы так жили. Я сегодня на коллегии облгосадминистрации сказал, что, уважаемые чиновники, то, что мы сейчас делаем, очень сложно. Многим не нравится. Но мы это должны делать. Не ради себя, а ради будущего наших детей. Я больше скажу, что и закон о декоммунизации, как бы кому это ни было приятно или неприятно, он тоже важен не для нас с вами, а для наших детей. Поэтому извините за мое опоздание. Это рабочий процесс. Мы, как только завершили нашу коллегию, я сразу приехал к вам. Я действительно хочу, чтобы все медицинские учреждения нашей области были оснащены. Заработные платы были гораздо выше, нежели сейчас. Буквально недавно мы были в Грузии, подписали меморандум экономическом, социальном партнерстве между Аджарской автономной республикой и Николаевской областью. Они прошли медицинскую реформу, очень сложную. Они сегодня гораздо впереди нам.